победителя, лауреата детского телевизионного конкурса юных чудесов и декламатора Зорина Хвыля Ольгерда Козловского. Александр Сергеевич Пушкин. Зимние утки. Мороз и солнце. День чудесный. Еще ты дремлешь, друг прелестный. Пора, красавица, проснись. Открой сомкнутой негой взоры навстречу северной авроры. Звездою северной явись. Вечер, ты помнишь, вьюга злилась? Мороз и солнце, день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный, пора, красавица, проснись. Открой сомкнутой негой взоры навстречу северной авроры. Звездой северной явись. Вечер, ты помнишь, вьюга злилась, на мутном небе мгла носилась. Луна, как темное пятно, сквозь тучи мрачные желтела, и ты печально сидела. А нынче погляди в окно под голубыми небесами. Великолепными коврами, блестя на солнце, снег лежит. Прозрачный лес один чернеет, и ель сквозь ини зеленеет, и речка под льдом блестит. Вся комната янтарным блеском озарена, веселым треском трещит затопленная печь. Приятно думать о лежанке, но знаешь, не велеть ли в самке кобылку бурую запречь? Скользя по утреннему снегу, друг милый, предадимся бегу нетерпеливого коня и навестим поля пустые, леса недавно столь густые и берег, милый для меня.